Привет. Привет. Куда будете? С Луганска. А Понятно. ты? Краматорск. У -у -у. О чем хотите пообщаться? Любые темы. Понятно. У вас в Луганске так же, как и в Донецке, вода по расписанию? Да нет, у нас нормально. Повезло вам. Россия, пришли освободители в 1922 году, инфраструктуру под Северодонецком уничтожили теперь, Донецк без воды. Да нет, у меня там тоже живут люди, все нормально. В где, Донецке. Да, где хорошо все? В Донецке в том числе. А, а то, что в этот... Душелин, э, э, расписание показал. Дважды в неделю вода будет подаваться. Это враньё? Слушай, у нас, э, вот, например, полнедели тоже вода подавалась в день буквально 3-4 часа, потому что велись ремонтные работы. Они закончились, и вода, как и до этого, была нормально, так и продолжилась. Поэтому не знаю. Смотри, это жители Дон... Донецка встречают воду. Это дети какие-то. Понятно. Но я так понял. Вас... А, слушай, вы же когда-то хотели быть там какой-то какой независимой республикой, правильно? И были. Как вы проснули свою независимость? Почему? Ну, независимое это означает, что ты суверенное государство. А вы же вроде бы не являетесь суверенным, да? Мы являлись суверенным и непризнанным государством, республиками. Две республики, Луганская и Донецкая которые захотели отделиться от состава Украины. Отделились, пошел военный путь, вот это все. И мы не были в составе России до 22 года. В 2022 году провели референдум, большинство жителей проголосовало за присоединение к России, и мы присоединились, потому что здесь исконно русское население. Что-то не могу понять, а когда это у меня в Краматорской референдум проходил? Или это как было в Запорожской области. Население 1 650 тысяч человек проголосовало 34 тысячи, якобы проголосовалось с 97 проголосовали за вступление. Даже не беря под внимание, ну, в принципе, о чем я говорю, какие референдумы. Россия ни одной области не захватила, а какие-то референдумы проводит. Слушай, у нас здесь референдум проводился на территории, которая была под ЛНР, под Луганской Народной Республика не под Россией, не под Украиной, под ЛНР. Это была Одна треть от Луганской области. У -у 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 -у. А, как, да? а как Россия присоединила, присоединила всю область? Захватила, освободила. Захватила, ты правильно, кстати, сказал. Как Хотя бы правильно власть. выбираешь выражение. Да, слушай, слушай, здесь слушай такой, таково... во, такой вопрос: а если вы вот в какой-то момент захотите стать самостоятельным государством и проголосовать на референдуме за выехать из Российской Федерации, вы сможете это сделать? Так мы не захотим. Можете? А зачем, Можем. а зачем вы врете? Путин же принял в марте месяце новый законопроект, где запретил проводить выбор референдумы о выходе из РФ Нет, это разрешено. Что-что? Разрешено. Давай посмотрим законопроект. Сейчас, секундочку. Я прочитаю. тебя. Любая Найди мне, пожалуйста, в российском законодательстве новый закон, который подписал Путин о запрете проведения референдума о выходе из состава Российской Федерации. Я вижу, вы такие, типа. Вот как голосовали за свою независимость, якобы, так и думаете, что и можете выйти из состава Российской Федерации. Сейчас я закон вам прочту. Слушай, а вот э, смотри, давай та, такую тоже же ситуацию. Ты живешь в Краматорске, Правильно? Да, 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 да. Да. Краматорск э, захотел э, отделиться от Украины. И Украина начала его брать. Будешь... Краматорск не может, как и Луганск, и Донецк, отсоединиться от территории Украины. У нас в, в законодательстве в Конституции это не прописано в Украине. Ну, вы захотели отсоединиться. Не, мы и не можем вот... отсоединиться. Мы можем взять чемодан, купить билет и поехать в Москву жить. Слушай, а Краматорск сейчас под кем находится? К счастью, он украинским народом. А, а, е а если приедет, станет там Россия, что делать будешь? Россия, Россия здесь никогда не будет. Она была в 2014 году. Всех, э всех в подвал отвели, и, как мы видим, уже России здесь нету, и не будет ее. Давай допустим. Что будешь делать? Не собираюсь допускать. Слушай, я ж не предатель какой-то, чтобы доскуп... допускать какие-то оккупации с моей спать. стороны. Ты останешься в своем городе, где ты жил, либо ты уедешь в Украину. Мне Россия не нужна. Я живу, я родился в Украине, я живу в Украине. Так. А теперь я же говорю, посмотри, пожалуйста, на нашу сторону. Вот как как это видим мы. Никогда а не, не могу понять, чем отличается Луганск от, от, от Краматорска? Это Украина. Никогда не было у тебя желания посмотреть на другую сторону. Смотри, как, как думал. Смотри, отвечу тебе смотрел. Но вместо того, чтобы выходить с плакатом Америка, приди меня, освободи, я купил себе билеты и полетел в Соединенные Штаты Америки. Увидел, как они живут, и решил, что лучше жить в Украине. Понимаешь, есть адекватность, когда ты можешь думать. И вот когда ты понимаешь, что есть одни действия, которые могут тебе открыть другой мир, и ты едешь туда, а есть другие действия, которые могут привести к тебе войну. Вот я выбрал адекватность, я поехал, посмотрел, как живут люди в США. Вот путешествовать там классно, но жить я не хочу. Совсем другой менталитет, совсем да, другие правила, другие люди. Понимаешь? Да, и, я... и в Украине так же само в 2014 году было. Просто если бы кто-то, там вот эти сотни или тысячи, которые хотели привести референдум, их бы очень быстро СБУ и другие подразделения задержали, посадили бы в тюрьму за просто идти за коллаборацию. Вот, коллаборационизм. Но так как российские войска поддержали дополнительно это и развязали это, по получилась война. И теперь что мы видим? жителей Донецкой и Луганской области. Мобилизация 19 февраля 2022 года. Когда мобилизировали тех, которые не хотели воевать, даже не думали, что они будут воевать. Отправили под Мариуполь и под Лисичанск. И где они? Их уже больше нету. И за что они там воевали? Ни за откатим. что. 14 год. Что-что? Вот давай откатим на 2014 год. Давай. Да. Вот смотри, я просто тебе расскажу. Хочешь, вот. Послушай, не хочешь не слушай. Ну, да, здесь э, изначально люди вот в Киеве там был Майдан, люди были недовольны действиями власти там и так далее, и так далее. В Луганске тоже произошел вот по типу Майдана, но на самом деле там было еще пару тысяч человек и то если если вообще такое количество было. И э, тоже люди вышли и стали недовольны властями они митинговали, митинговали, но если в Киеве э, зашли силовики, МВД, там, полиция, вот эти все, и начали как-то пытаться разгонять эту толпу, успокаивать, а по Луганску ударили э, истребителем. Ой, по центру. зачем ты врешь? Ну смотри, ты путаешь события. Не? Митинги, как? которые происходили до конца февраля месяца 2020 э, 2014 года и удар по Луганской ОДА в Пятый или шестой месяц? Спустя четыре месяца после того, как события на Майдане закончились. Ну зачем ты путаешь два разных события? Ты хочешь вспомнить 2014 год, тогда конструктивно обсуждать. Причем при чем тут события на Майдане? Я говорю про митинги в Луганске. Ты начал с митингов в Киеве, перешел на митинги в Луганск. По аналогии. По аналогии в Киеве нет аналогии. В Киеве люди... Почему? Киеве? Потому что в Киеве люди не выходили за то, чтобы ранить Украину. Понимаешь? Они, Они не нарушали вышли, законодательство. Они проявляли недовольство властью. Правильно? правильно, но никто не призывал Российскую Федерацию в Киеве, а тем более проводить референдумы. Конечно. А в Луганске, я Донецке я и в Крыму были граждане Российской Федерации, которые, не имея никаких прав и полномочий вообще проводить референдумы. Вышли и начали кричать, что они хотят Россию. Это совсем два разных понятия. Нужно, юри... Нужно законы Украины и Конституцию читать. имеешь полнейшее право в Луганске и в Донецке выйти и сказать: Я недоволен действиями Зеленского там по отношению к какому-то закону. Но ты не имеешь право выходить и говорить, я хочу проголосовать или провести референдум по отсоединению Донецка от Украины, потому что это называется нарушением закона, именно коллаборационизм. Так. А подскажи, пожалуйста, госпереворот, он идет по Конституции Украины? Государственный переворот – это вооруженный захват власти. Так. Ага. А теперь подскажи мне, пожалуйста, власть, которую, по твоему утверждению, Сменили в четырнадцатом году по сегодняшний день правит государством. Правит. Покажи мне, где куда пропал Турчинов, тягнебок, где Кличко и другие. Кто-то с них управляет государством. Кличко – это Маркиева. Он не управляет Хорошо. государством. Я понимаю. Он не является властью государства. Тем не менее, он у власти. Он не является властью государства. Ты говоришь государственный, а не городской это переворот. Ты путаешь понятия. После переворота кто стал президентом? Петр Порошенко. Так. Путем, путем выборов, согласно Конституции. Хорошо. 21 февраля в 2014 году сел Кличко, Тягнебок, Яйценюк, Янукович, три представителя стран Европейского Союза и подписали договор о проведении... Референдум о проведении выборов президента Украины и выборов депутата Украины в течение следующих шести месяцев. После чего Верховная Рада Украины назначила проведение э, выборов президента 5 месяца 2014 года. Украинцы вышли и проголосовали, а в сентябре месяце проголосовали за депутатов. О каком госп госперевороте ты можешь говорить, если люди голосовали за нового президента и новых депутатов? О свержении власти. Подскажи мне, кто свергал Януковича? Украинский народ. Ну, во-первых, смотри, если смотреть с точки зрения законодательства, украинцы имеют полнейшее право выходить на митинги против президента. Если смотреть согласно Уставу ООН, каждый народ имеет полнейшее право свергать диктатора, но не рассчитывать государство. Сейчас я тебе покажу Януковича. 28 февраля 2014 года. Подожди, я тебе покажу. Мы не закончили да еще свержание. Можешь не показывать. У нас с тобой совершенно разные мнения. Да нет, почему? Не... Я же Януковича хочу показать. 28 февраля 2014 Привет. Здравствуйте. Привет. А вы откуда? Из Украины. Я понял, я тоже. С Ленинской области. Я из Донецкой области, из Краматорска. А я город Горлов. Понятно. Ну, вы же... Вы в Горловке живете или где-то за... Да, в Горловке живу, да. В Горловке. Горловке. Как-то, слушайте, странно слышать у человека, который живет в Горловке слово область. Там же вроде бы жители говорят, что они живут в какой-то там республике, где на шахтах вместо угля добывают Не. бананы. Давайте я вам расскажу просто, если вам интересно. Давайте. Ну... Горлака находится в Донецкой области, правильно? Согласно законодательству Украины, правильно. Ну, согласно Украины, да. Российской Федерации тоже мы находимся в Донецкой области. Нет, неправильно. Согласно законодательству Российской Федерации, вы потеряли свою независимость, которую так сильно пытались добиться в 2014 году, и стали республикой, частью Российской Федерации. У вас нет области. Ладно, хорошо. Э, вопрос можно? Да, задумайте, почему нет. А что вы сделали Украина, чтобы вернуть горлоку в свой регион? Отвечу, ну, то есть, украинский. отвечу тебе. В 2014 году, Давайте. когда активизировались да. российские спецслужбы на территории Донецкой, Луганской, Харковской, Одесской да. и других областей, украинские спецслужбы начали действовать. Анти... операция, то есть АТО, в Харковской области закончилась спустя две недели, когда были полностью все э... и граждане Российской Федерации и которые решили за 300 рублей поднять российский флажок. Когда начали освобождение Донецк, за Одесскую область не говорю, то в Одесской области вообще все прекратилось за три дня очень быстро. Россия туда не успела потянуть свои резервы. Не успела, да. Но Когда да, начали что... обходить Донецкую и Луганскую область вдоль границы с Российской Федерацией, к сожалению, те службы, которые находились в внутренней части Донецкой и Луганской области, активизировались, потянули свои войска вдоль границы. И Российская Федерация потянулась со стороны Ростовской области и начали наносить удары по Украине. По украинской армии. А если брать под внимание, почему же Украина, к сожалению, не сумела полностью все освободить, отвечу очень просто. Потому что заключали мы соглашение, как и Россия и другие страны, о нераспространении таких видов вооружения, как танки, самолеты, стратегическая авиация и так далее. Активируем. Да. Мы, договор называется «до все». То есть мы соблюдали его. Россия его не соблюдала. И своим количеством... Э, оккупировала какую-то часть. Сейчас мы делаем все возможное, чтобы спустя какое-то время эту территорию вернуть обратно. Я не об этом задал вопрос, просто вам скажу, город Горлока, да, 14-й год. Э, знаете, Артема, знаете где он находится? Бахмут. С Бахмутом у меня есть друзья. Ну, уже Нет. его нету. Я знаю географически, где он раньше находился. Ну, давайте давай, искать того, в Бахмуте стояла танковая часть украинская, mm -hmm. да? В Орловку, то есть вышло два танка. Они вышли на территорию Майорска, то есть у нас есть там вторый, там они вышли два танка, да, но почему-то дали приказ отойти назад. Ну, украинский был приказ, отойти назад. То есть, я скажу, объясню по-другому, если бы вы зашли бы тремя танками, то есть, ну, пехота там буквально 50 человек, там мужики с палками, чтобы понимали, ружья, двухсотки были, на майорские именно. Ну, что, по карте играете потом. Это какого числа Почему? месяц? Это 14 год. Когда был захват райдела в Горловке, это я не помню, это был и осень была, осень. Извините меня, но как раз таки осенью Российская Федерация и подавила наши войска. Не, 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 Когда вы, вы бы зашли в горлоку, никто бы не мешал бы. Ну почему-то дали ответ назад отойти. Я не знаю почему. Ну, скорее всего, чтобы э, мы зашли чуть-чуть дальше. И я вам скажу, в дальнейшем, 15-16 год на Майорском был блокпост, ставили пограничники украинские, то есть мы ездили в Украину, чтобы понимали, да? И, К... И, К... И ПВВ стояла. Ну то есть мы на Украину ездили из Горловки, ездили в Украину, то есть через пропуска нам делали. Но я скажу одно: дали приказ сделать отойти назад. Ну хотя три танка ваши стояли буквально, ну, 700 метров, чтобы зайти в Горловку. Ну почему-то сказали, что не заходить и От, все. И на, с того момента мы живем. Отвечая на вопрос, почему, отвечу так. Я не знаю точно, что происходило, происходило именно на каком-то определенном направлении. Но если это уже было за горло, за горло, я говорю. понял. Но если это было уже осень, это говорит о том, что российских спецслужб и российских переодетых военнослужащих уже было намного больше. И Украина не могла себе позволить полностью заходить в большущие 1400 Ребят, ну, горы, У нас не было танков. Освободить. Танков не было. У нас были танки только все. У нас танков не было. У нас мужики с стволками. Любая РПГшка, которая была. РПГ у... не было, вообще не было ничего. Слушай, Ни... слушай ничего я видел не очень много видео, как с РПГ наносили удары по позициям Украины. И Этих РПГшек в Российской Федерации, которая присутствовала на Донбассе в 2014 году, было очень большущее количество. Не нужно рассказывать сказок, чтобы что не было. Я не знаю, именно почему тогда вернули, если это правда. Если да, значит была какая-то опасность. Можете даже бить, Понял. значит не была какая-то опасность. И нужно было, ну смотри, чтобы заходить в город, заранее подготавливают какую-то операцию. То есть есть план, кто куда заходит и какие административные здания кто освобождает и занимает. В таком случае, скорее всего, разведка получила информацию, что в городе находится намного больше войск, чем должно наверное, Хорошо, находиться. ладно, хорошо, договорились, что было много людей, хорошо. Вы же сами понимаете, в Харьков можно зайти с 9 сторон, с 10 сторон. В Орлоку то же самое можно зайти было с 20 сторон. Можно. Ну, Все ну, просто идти по прямой три танка, почему? Все? смотри. Когда хотели заходить в горло со всех сторон, Сперва решили обойти полностью весь Донбасс, Луганскую и Донецкую область и взять ее, грубо говоря, в котел, потому что если наступать дальше на Донецк через Горловку, резервы российские будут дальше продолжать ехать в сторону этих городов и чтобы облегчить освобождение, руководство приняло решение заблокировать поставки вооружения и боевиков с Российской Федерации. Хорошо, давай мы с тобой, как тебя зовут? Меня Степан зовут. Степан и Вячеслав. Степ, ну давай, искать с тобой, ну давай, дебать, если хотел, Хорошо. Там да. все узнали, все хорошо. Зашли, получили, уехали. Все, ну правильно? Правильно, было соглашение, что Украина выводит свои войска. Что случилось? Начали хорошо. Получили? На, нарушая договоренности, да. Да, да, да. нарушая договоренности. Да. Извини, почему в такого не было? Я же тебе объяснил, чтобы обойти полностью область. А как обойти, если вы Дебальцева обходили котлом большим? Ну как? Ты, Горловка ты, маленькая ты такая... Ты меня не слышишь. Горловка не маленькая. Ты не сравниваешь горловку с, с Дебальцево. Ты сравниваешь так. два разных города по площади и по населению и по географической, где они находятся. Я скажу, по обходу, по окружению. Очередь, а маленькая, говорит. большая. При, была принята сперва попытка полностью заблокировать поток российских военнослужащих и российской техники. Чтобы это сделать, нужно было полностью обойти всю границу и ее взять под контроль. И когда Украина начала этого добиваться, а с другой стороны освобождение Мариуполя, освобождение Краматорска, Славянска, Артемовска, то есть Бахмута, Покровска, когда начали дальше заходить, Украину с одной стороны начали обстреливать, с другой стороны начали заезжать и больше техники стягивать. Это ж не произошло просто так по приколу. Я ж тебе про что и говорю. Ну давай, и ловай с Дебальцева, да? Ну люди, которые понимали, которые шли, ну то есть на украинские войска и шли, они ж понимали, куда они идут. Я не понимаю, что он не в котле. Ну почему на горлоку не пошли Три танка было, там никого я не уже было. Я уже тебе объяснил почему. Ну, Операцией по освобождению какого-то города управляет определенный командир. Если сперва был указ, то есть подготовленная операция по освобождению Горловки, как освобождали Краматорск. Краматорск освободили очень быстро. Несколько... Не освобождали, они просто вышли с не не, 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 не не нужно говорить, что они просто вышли. Когда началось наступление, начались наноситься удары и внутри города активизировались ВСУ, то есть люди, которые под прикрытием работали. Они тогда и убежали, потому что поняли, что сейчас их будут окружать. И когда они бежали дальше, я тебе рассказываю. Краматорск был освобожден хорошо, потому что все было под контролем. подходу к Горловке... К другим городам, когда начали подходить, сперва был разработан план, как его освобождать, а когда начали подходить ближе, появилась информация, что войск российских в этом городе намного больше. И чтобы начать дальше наступление, нужно подготовить больше резервов, проработать новую стратегию, то есть план освобождения, и заново заходить. Это не бывает вот так вот просто. если вот так Нет, вот, это вот, не так вот, если просто, вот, если вот, смотри, вот так и, просто. Если вот так вот просто вот так вот сделать, то получится так, как получилось вот в... В 2022 году, когда Россия хотела их взять, и Харьков, и Сумы, и так далее. Они думали, что мы будем Солью и с хлебом встречать. То есть разведка командиры Путин не подготовились. И теперь Хорошо. они убежали Хорошо. и теперь заново Хорошо. пытаются. Хорошо. Наступать. Давай, давайте, что сейчас, ну, например, было две там Донецкую Херсонскую забрали чуть-чуть, правильно? Да? Сумская область уже, ну, отбили наши, там чуть зашли. Ну, как? Как, как сейчас четыре области теперь? Ну смотри, во-первых, отвечу. Ни одну область Российская Федерация полностью не захватила. Но если брать под внимание. Не, не, полностью не захватила, Ну, извини -за меня. Если брать ну... под внимание в общем боевые действия, когда-то Гитлер оккупировал УССР, УС, БССР, страны Балтии, большую часть Европейской части Российской Федерации. Но что случилось Было с Гитлером? Такое, да. Было Куда такое. войска пропали? Они бежали. Это процесс, это война. Здесь не может быть так, что Украина будет все время наступать, или Россия все время будет наступать. Это понятно. Есть стратегии, которые поддерживаются. Россия использует одноразов, по названием 200 тысяч рублей. Их очень много. И Украина прекрасно понимает, что если она сейчас освободит полностью всю территорию, у Украины не будет ресурса, чтобы ее еще раз удержать, а России будут ресурсы мобилизировать еще больше. Поэтому принято решение. Ну, у России я, есть я закончу, очень я много закончу. ресурсов. Принято решение, чем побольше российской техники и российских военнослужащих, по другому ты ну не да. победишь. Да, мы отходим. Как... Это факт. И как, бах, как бахмати, да, 70 тысяч. Слушай, об этом говорит российская пропаганда. А если взять под... Почему? Внимания... А так ваш, ваши все корреспонденты, все говорят, 70 тысяч. В общем, какие-то потери, визуально подтвержденные, можно увидеть... Очень... А, ну, а, ну. Расскажи, сколько потерь у Украины? Вот. Просто на твой, на твой взгляд. Э, на, ссылаться на официальную позицию или на расследование? На, на официальные. Если на официальную... Зелен... Украин, украинская, как Зеленский вам пишет. Хорошо, как, я тебе, смотри, я приведу тебе два примера, ты не перебивай. Два Хорошо. примера. Пример Украина, пример России. Зеленский говорит 40 тысяч, Шойгу говорит 4 тысячи. Это официальные. Далее, если говорить под внимание расследования, BBC с медиазоной проводят. Э э, ну, крология или как называется? А ну, Не кролог, некролог... это когда человек, Да, некрологию. То есть, где они берут данные? Социальных сетей, где администрация города или родственники подтверждают факт, что их там сын, муж, родственник погиб. Mm. Так вот, если брать под внимание, вот это количество: 48 тысяч человек подтвержденных из социальных сетей погибших украинцев, и 112 тысяч подтвержденных погибших россиян в социальных сетей. А вы расскажете какую-то. Конечно. Да, э -э, а то знаешь. А да, ну вы получили три тысячи погибших, которые заявил Шойгу. А, Куда я это? Ага, <laughs> пошел.